Рада всеукраїнського об'єднання «Майдан» одностайно підтвердила рішення про повернення до редакції конституції 2004 року. У свою чергу лідер батьківщини Арсеній Ценюк стверджує, що це є позицією, яку підтримують. Усі опозиційні сили чи пристане на цю вимогу президент та парламентська більшість? І якщо так, то за яких умов спробуємо сьогодні спрогнозувати разом з політологом Василем Стоякіним? Доброго ранку, пане Василь. Доброго ранку. скажіть, як ви гадаєте, влада погодиться на таку умову опозиції? Тут многое зависит от того, що именно в общем-то, опозиція зможе приложити в ответ на это власть. Потому что сейчас... Это будет задача поменяться с чего-то, безусловно. Надо просто понимать, что возвращение Конституции 2004 года в современных условиях это просто политтехнология оппозиции. Для того, чтобы выполнить большую часть формальных требований Майдана. Ну, чтобы было понятно. Во-первых, у действующего президента отнимается определенная часть его полномочий. Ну, на самом деле, они модифицируются, я бы не сказал, что они будут меньше, но это будут полномочия уже другие. И, соответственно, тут можно говорить о победе Майдана, потому что Янукович как бы полуушел в полуотставку по требованию Майдана. Это первое. А на секунду вас перебью. Чи справедливо говорить, что в Конституции четвертого года президент перетворяется на свою родную королеву Британии, как сейчас журналисты обзывают? в президента практически не завышается. Это справедливо или нет? Это абсолютно не так. Это mm -hmm. было не так в отношении проекта Конституции, который обсуждался и был принят в первом чтении парламенте, прошел слушание в Конституционном суде. У президента остаются очень большие полномочия. Просто они касаются главным образом не административной сферы, а сферы главным образом политической, сфера контроля за деятельностью правительства. Местных органов власти. Ну, а если говорить о той Конституции, которая у нас реально действовала с 2006 по 2010 год, там у президента полномочий еще больше, в том числе и административных. Поэтому ну, я просто хочу напомнить, что нынешний действующий президент Виктор Янукович, действуя в рамках Конституции 2004 года, После победы на президентских выборах 2010 года очень быстро подмял под себя всю власть в стране. Еще задолго до того, как Конституционный суд конституцию отменил. Поэтому говорить о том, что м, полномочий у него нет, что он превращается в английскую королеву или даже в какую-нибудь более значимую королевскую особу, мягко говоря, некорректно. Еще одни Майдану е выполнение закона про амнистию. Мовляв, влада отпускает всех, кого она зловила, и всех политично увязанных, а потом мы, возможно, звільнимо все будівлі. Как вы гадаете, под таким соусом домовляться? опять-таки здесь возникает вопрос уже к власти. Дело в том, что освобождение всех людей, которых оппозиция у нас называет сейчас политическими заключенными, но ну, это к ее логике вопрос, кого она чем считает, угу. было для них условием вообще начала переговоров. И именно в такой форме подавалось. Власть решила считать, что в этом случае должны быть какие-то взаимные уступки. То есть власть на уступки Майдана не пошла. Почему мы считаем, что Майдан должен пойти на уступки власти в этой ситуации? То есть на настоящий момент эта ситуация патовая, тупиковая. Ну вот власти Майдана и не йде на поступки власти. створяются органы управления параллельной власти структуры. Чи не загрожает нам такая ситуация двувладьям в стране, когда невозможно будет разобраться, кто же на самом деле главнейший? Уже не угрожает. Потому что в Украине уже реально сформировалось двоевластие, в Украине уже реально на территории 10 областей центральная государственная власть действует постольку, поскольку ей разрешают кое-где кое-что делать. И не более того, фактически Украина как единое государство сейчас не существует. И эту ситуацию можно очень легко закрепить. Достаточно, вот в понедельник у нас заканчивается срок перемирия, устроят очередную драчку, пойдут опять на штурм областных администраций, и украинское государство прекратит свое существование. То есть Украина сейчас не монолитна и сзади на нее очень легко повлиять и что-то изменить. Как вы оцениваете вплыв внешних наших соседей и внешних действий на ситуацию, которая сейчас в Украине складывается? Ну, тут смотря, опять-таки, какие соседи чего не хотят. Если взять маленьких и зубастых соседей, допустим, ту же Румынию или даже совершенно мирную Венгрию, они совершенно определенно высказывают уже свои претензии на часть территории Украины. Здесь никаких вопросов нет. В Черновицкой области массово идет раздача румынских паспортов. Ну, Венгерский район на Закарпатье – это всегда был мир в себе, скажем так. Там вывески висят на двух языках – на венгерском и украинском. Поэтому, понятное дело, если возникнет угроза, Венграм в Закарпатье, то Венгрия выступит в их защиту, в том числе вооруженной силой, и как-то даже грех их за это осуждать. Как России? Если говорить о России, вы знаете, я вот когда читаю некоторых своих ученых-коллег, которые рассказывают о том, как Россия заинтересована в дестабилизации Украины, мне все-таки возникает впечатление, что они немного идиоты. Я почему? не буду называть фамилии, хотя... Еще коротко, почему? Коротко, представьте себе, вы руководитель России Владимир Владимирович Путин. У вас масса, огромная масса своих собственных проблем. Внутри страны, во вне страны. Вы решаете там проблемы какой-то Сирии, вы решаете там проблемы проведения Олимпиады, еще сто пятьсот разных проблем. У вас под боком 45-миллионная страна, в которой начинается политический кризис. Тут То по сути, Россия зараз был... Кому рахунку не до нас на цьому і поставим крапку, і будемо сподіватися, що це і є правда. Дякую, що завітали до нашої студії. Дякую за ваші відповіді.